Спас от слова спасение. 3 Спаса в августе. И трактовки этих 3 праздников, безусловно, значимых, которые празднуют славяне очень широко, эти трактовки настолько различны, что, пожалуй, потеряли давно уже тот первоисточник, от которого они вообще начались. И, конечно, красиво звучит медовый спас. А почему 14 августа, а почему медовый? Мед мы все любим, но почему? Спас яблочный, 19 августа. Как медовый спас еще называется зажинки. Зажить, есть такое слово, вы помните, да? И спас яблочный называется спожинки, пожить. Спас ореховый – это 3 спас, дожинки, доживать. 3 спаса, собственно говоря, видите, как старославянские названия подсказывают, что есть начало зажинки, есть процесс спожинки, проживания и дожинки, доживания, завершение. 3 спаса. И эти 3 спаса завершаются Успением Богородицы. Собственно говоря, представим себе то, что универсология пытается раскрыть, причинность и системность его. Вот нет христианской религии, нет ничего 2000 лет тому назад, есть ведические традиции, есть знания о законах природы, и нам нужно четко для себя решить, откуда все взялось, как это все на самом деле нужно праздновать. И, конечно, опять-таки, все универсально и вне универсальности не существует. Вселенная построена по универсальному алгоритму действия всеобщих законов бытия, и эти законы всеобщие определяют развитие. Значит, и эти праздники должны быть в ряду универсалей законов природы, их действия. И универсология, конечно, нам здесь просто необходима с четким построением универсального алгоритма действия законов природы. И человеческое царство 4 и управляется 4 стихиями. И Леонардо да Винчи показывал 2 модели. Концентрирующая, витрувианский человек воспринимает 4 потока: огонь, земля, воздух, вода. А наши предки говорили: батюшка огонь, матушка земля, братец ветер, сестрица водица. Это и есть родственная модель наша. И фокус сил – это вершина пирамиды. И с вершины пирамиды строится тарообразное торсионное поле на основе электромагнитного и похоже на яблоко. Сейчас все соединится у вас. 2 – это синтезирующая модель, расширение. 1 – концентрирующая, фокусирование, вершина пирамиды достигается. 3 – выход за пределы, интеграция, сотворчество. И, соответственно, вот в этой терминологии 4 стихии определяют то, как развивается любой цикл. И это очень важно, потому что это то, что предки называли мертвая вода, концентрирующая, преобразующая, или Христос говорил: разрушу сей храм. А 2 – живая вода, синтезирующая, извлекающая опыт и на этой основе расширяющая как в окружающем мире, так и в мир причинности, в чашу Матери мира. Вот оно, Успение Богородицы, а потом праздник Матери природы. И наше расширение, опять-таки тарообразное, как яблоко, которое тоже все любят. Итак, геометрия пространственная нам многое показывает. И смотрите, как интересно и как важно знать. 4 стихии определяют 4 сезона года. 4. И первый – это стихия огонь, зима. Формируется программа развития. Как у сеятеля формируются зерна для посева. Соответственно, эта программа тройственная, как 3 месяца. Личностная, коллективная, общественная. И, соответственно, праздники тоже в течение зимы аналогично празднуются. Это, как в Индии называли, манас будхи атма. Форма построения, личностное, эгоцентрированное проявление, взаимосвязи внутреннего и внешнего будхи. И атма – это внутреннее развитие, согласованное по предназначениям. Итак, 3. И каждый месяц состоит из 3 частей, из 3 декад. 1 – 10 дней, 2 – 3.
мы уже начинаем видеть системность. Это хорошо. Откуда тройственность взята? Ну, собственно говоря, потому что есть прошлое, настоящее, будущее. И для нас очень важно увидеть универсальные модели, которые, по сути дела, показывают, откуда все вообще берется, как формируется жизнь из математического, физического и химического проявления. И тогда многое станет на свои места, и таблицы Менделеева можно будет рассмотреть очень мудро и глубоко эти построения, и многое другое тоже станет аналогично на свои места. Итак, нам нужно тогда, пользуясь универсальными моделями пространства 7 уровней, 7 сфер жизни, как у человека, соответственно, то, что он формирует в жизни, и время 12 этапов, как 12 этапов года, которые мы проживаем, накапливая опыт отношений. Каждый этап – это определенный тип отношений. Время – это этапы накопления опыта отношений. Резонанс сотворчества, которые в результате 7 шагов навстречу друг другу приводит к тому, что люди выстраивают обмен предназначениями и глубокие отношения, а резонанс – это не что иное, как ангельские образы, или крест энергетический, или СПД в квантовой конфигурации. Отсюда и христианская вся символика. И, наконец-то, тогда строится энергоканал, уже восточная символика Янь-Инь, взаимопроникновение, согласованное развитие и энергоканал как столпы развития. Каждый в храме жизни занимает свое место, а в целом, когда формируется фамильное, родовое, народное проявление тройственности храма жизни. Человек при этом раскрывает свое предназначение личностное, становится лидером коллективных отношений, их формируя, и тогда путь в будущее открывается. Личностные отношения – это раскрытие фамильного таланта, коллективные – родовой дар, общественные – народный гений. Эта тройственность формирует тройственный энергоканал, как у древа жизни от корней прошлого личностного к стволу настоящему коллективному, кроне будущему общественному народному. И, соответственно, вот мы имеем эту тройственность и четверичность одновременно, как устроена вся Вселенная, как устроен человек. Помните, как мир стоит на 3 китах и 4 слонах. И тогда зимой сформирована программа огонь, весной вышел сеятель сеять семя свое, и праздник марта – это форма построения, личностное проявление. Праздники апреля – коллективное, взаимосвязи внутреннего и внешнего. Праздник мая – общественное, согласованное развитие по предназначениям и выход за пределы. То же самое 3 летних месяца – вынашивание. Вынашивание из земли будущего урожая. Первый месяц – личностное проявление формы, и отсюда праздники защиты детей, например. Второе – коллективное, будхи, и построение отношений внутренних и внешних. Отсюда праздник Ивана Купалы и построение самого ритуала. Прыгают через огонь, восходят на вершину достижений и возносятся к небесам, когда объединяются вместе хороводы, венцы, которые запускаются в поток воды. Да? Как красиво все. Ну и третий праздник Успения Богородицы, третий праздник лета, имеется в виду августа, это когда преображение, урожай собирается и преображение наступает. Осенью стихия вода. Урожай собирается в чашу Матери Мира в сентябре, в октябре покрова изливаются на тех, кто собрал в общую копилку, в общую чашу мира, собрал все накопления, то есть участвовал в общем деле, личностном, коллективном, общественном, и тогда покрова изливаются на таковых, и святость в них проявляется, и к концу октября празднуется праздник всех святых. Это противоположно тому, что те, кто не собирали в общее накопление свои урожаи, они, естественно, празднуют тогда праздник демонический Хэллоуин. И тогда в конце ноября, начале декабря введение во храм Богоматери. Очень красиво, все настолько глубоко и системно было у наших предков, и тогда становится понятна природа всех праздников. Она универсальна по законам природы.
по законам цикличности. Мы четвертое царство, мы четырехмерный мир. И поэтому, естественно, сферическое объемное построение, наша суть и четыре стихии, как четыре ангела, стоящие по сторонам света, говорила Блаватская, определяет нашу жизнь. И 7 царств природы, пространство проявления нашей жизни, а 12 этапов развития во времени. Смотрите актуальные для новой эпохи видео, подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые уникальные материалы, и обязательно нажмите на колокольчик внизу. Если хотите идти в ногу со временем, будьте с нами. До новых встреч!